Всем привет, ребята, с вами Махинатор, и у нас некоторые проблемки. Вы видите, это алмазный меч, я его скрафтил из алмазов. Да, мы продолжаем, Как короче, выживать в World of Ninja. и я, короче, вот тут наткнулся на лаву. Ребята, это было не за кадром, я начал снимать видео, но меня почему-то не снималось Ну, и я полусерии, короче, минут наверное, 8 сам с собой разговаривал. Так вот, мы во время этого мы сделали уголь, э, там мы сделали шахту. Вот, короче, тут вот начали копать и нашли много угля. И продолжаем вот так вот копать. О, железо, кстати, нашли. Ой, что я нажал. Давайте вскопаем. Ну, вот. реально жалко, что стерлась запись. Серии будут выходить по 12 минут, ребята. Я бы, конечно, снимал по подольше, но у меня на планшете сейчас просто памяти нету. Приходится вот эту одну серию снял, выложил ее и потом сразу выложил и тупы, потом сразу удаляешь, чтобы память была. Так. Ух ты, и тут довольно-таки много железа. Очень много. Так, давайте заберем. Сколько? 14 железа. Вот это, да. Пошли и положим его в печку. Так, печка, печка. Так, 14. Так, все. Еще уголька подложим. Все. Теперь, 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 теперь. Давайте, что ли, рядом еще одну такую шахту сделаем. Везде был шахта, ребята. Так. Кстати, я сделал двойной генератор булыжников вот такой. Мне просто понравился. Думаю, так будет больше производительность. Давайте, наверное, сделаем побольше покилов. Да, ребят, может быть, в одной из серий ко мне придет... Мишка-345, Руслан, мой друг. Мы как-то снимали одну серию гульки на улице, вы его видели. И мы вместе, может быть, начнем снимать. Т О! Это... Это откуда здесь? А? Это откуда? Откуда здесь эта шерсть? Нет, я не пойму, это... Это точно шерсть? Да, это шерсть. Откуда она здесь? Подождите, что-то я не понял. Ну, давайте здесь вокруг все обкопаем. Что-то мне это не, не нравится вообще. Что-то мне это не нравится. Так, он... Почему здесь появилась шерсть? В чем прикол? Так, это моя шахта, тоже рядом, которая. Но я не могу понять, почему здесь появилась шерсть. Это мой главный вопрос: почему здесь шерсть? Ладно, сделаем вид, что ее не было. Сделаем вид, что мы убили овечку. Все, мы убили овечку. Ничего не было. Да, опять алмаз есть. Кстати, ребята. Lm. вот это видео там где я разговаривал я тут тоже еще нашел два алмазика вот и ред он там тоже снизу так... значит конец уже карты да еще такие алмазики все конец надо выходить из шахты а, в общем то они -они не совсем-то и глубокая знаете такие две шахты как глаза крипера еще вот здесь рот так, как-то наше железо пережили. Так, пережили. Теперь... Давайте сделаем кирку и... Что же нам еще сделать? А да, пока не надо, пока ничего. Нам, думаю, хватит. А, давайте лучше сохраним. Так. Дерево. Вот. ста, Да. Понятно, все так. У нас вырос тростник уже и кактус. Так, а минуту посадить надо. Так, все. Давайте посадим раз Так, чуть не могу выбраться. Их тот сундук. Вот сюда положим этот. Ой, кактус забыл. Давайте шерсть. О, при этом на дерево вырастут вообще. Давайте уйти, да? Так, нормально. Теперь ростки посадим еще. Так, посадили. О, дерево. Не знаю, давайте сделаем каменный топор. Чтобы быстрее рубить, это а так долго вообще. Так. Сарам убиваем. все Листа пусть сама исчезает, не будем ее ломать. Тут долго слишком. Так, теперь положим... Сейчас, давайте с собой помещем. Так. Вот я вот думаю, идти нам сегодня. Э, в этой серии идти ли нам в какую-то из этих бутылок или нет. И уж лучше в следующий Вот думаю думаю, никак не могу понять. Давайте, наверное, пока не будем идти. Пока тут выживаем, а потом в следующей серии пойдем, да. Думаю, так будет правильно. Так. Потому что... Продолжаем шахту копать. Только уже давайте где-то вот здесь, что ли. Да, здесь. Начнем копать. Так. О, что-то не, не генерируется. Мир вообще.

Так, уголь. Так, старый. Давайте соберем уголь. Довольно-таки много у нас угля. Я заметила. Нам прям везет на уголь. Давайте прокопаем. Ой, о, теперь мы можем алмазы, кстати, забрать. Давайте. Один алмаз. Ура, еще? Класс. Два алмаза уже. Два алмаза. Сейчас еще будет. Так. Redstone. Три алмаза. Вообще класс. И, -и четыре алмаза. О, там еще. Подождите. Пять алмазов. Вообще шесть алмазов. Вот это здорово. Вот это жесть. Шесть алмазов. За вторую серию только. Вот это да. Так. Ещё давайте Рестон доб добудем до конца. Заберем его весь. На Не понимаю, зачем он в Майнкрафте П на планшетах. Тут же нету механизмов, как на ПК. Хотя, хотя да, он для компьютера, он тут еще он вообще он в этой версии для этого, как его там называется. Короче, этот компас вспомню. Для него. Итак. Ну что ж, я думаю, на сегодня давайте, наверное, заканчивать. Так что всем. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ребята. С вами был Махинатор. Всем пока!